Всем привет! Мы с вами в Лондоне. Большой супермаркет продуктовый. И здесь, конечно же, одежда есть. В прошлый раз я показывала прям море гневных комментариев. Вот скидки. И вот новая коллекция, вот такое вот всякое разное. Можно купить и спортивное, и праздничное. Ну, всякое. 25% с клубной карточкой. Если у вас есть карточка Tesco, то еще 25%. Я люблю здесь детское посмотреть. Здесь иногда бывает, иногда хорошее. Прям дорогая линейка у них есть и такое нормальное. Прям нормальное. У меня спортивного было когда-то много из этого магазина. Спасибо, что заглянули, спасибо, что посмотрели. До новых встреч!